Вітаю вас, шановні друзі, телеканал Миколаїв продовжує свою роботу, в студії працює Наталя Приходька. це програма «Це вас хвилює». І сьогодні ми будемо говорити про шенгенську візу. І до нашої студії завітала гостя, це Олена Гласкіна, консультант фірми «ПрофАльянс». Добрий день. Здравствуйте. Лена, ну давайте спочатку ми розкажемо нашим телезрителям більш подробно, що таке шенгенська віза, відкуди взялось таке поняття? Ну, в далеком, уже далеком, 1985 году было принято соглашение, ратифицировано определенным количеством стран Европейского Союза, уже существующего. Количество стран не буду говорить, так как страны, ну, основные это Бельгия, Германия и Швеция и так далее, которые постепенно увеличивали свое количество. Было подписано в городе Шенген это соглашение и оттуда у нас появилось само название Шенгенская виза. Вот, то есть это соглашение давало возможность упрощенного перемещения между странами этого соглашения. Это давало достаточно крупные плюсы для всей всего Евросоюза так как упрощался поток, а мы знаем, любое перемещение, любые соглашения, связи – это увеличение, как бы не просто человеческого фактора общения, знакомств, а также увеличение доходности, продажи, заключение сделок. Ну, то есть жизнедеятельность наиболее большим способом она просто увеличилась. Соответственно, большинство, все большее и большее количество стран желало попасть под, ну, под это соглашение, но естественно, любая страна, которая имела возможность попадения, она должна соответствовать определенным требованиям. Поэтому вот мы вот стремимся к евроинтеграции, мы также, наша страна стремится к тому, для того, чтобы попасть в зону Шенгенского соглашения. А какие, я прошу прощения, какие основные требования, самые главные требования страны? Ну, это, естественно, экономическая и политическая стабильность. То есть это то, за что боремся мы, наше государство, для того, чтобы у нас экономическая стабильность все-таки существовала, чтобы ценовой порядок и потребительская корзина соответствовала уровню Европейского Союза, и для того, чтобы люди чувствовали себя свободно. Вот, то есть, опять же, это как бы та же политическая стабильность, политическая свобода. Ну, мы движемся, и вот уже, в принципе, как бы наши соседи Россия, они уже имеют уже подписанное тоже упрощенный порядок получения ну это мы немножечко попозже поговорим про это, но уже как бы с каждым годом наше государство все ближе и ближе к шенген зоне. Наши, наши соседи, как вы знаете, вот Польша, она тоже уже достаточно долго состоит в шенген, в шенген соглашении, и также вот сейчас вот приближаются и другие страны, такие вот тоже Чуть-чуть попозже поговорим по поводу вот, Хорватии, той же Греции. Но ну, Турция, пока мы знаем, что у них упрощенный визовый режим. Хорошо, ну, по порядку. Да. Каким образом рядовому украинцу можно получить шенгенскую визу? А, что нужно есть, сделать в первую очередь? В первую очередь не бояться. Не бояться, а познакомиться с официальными источниками. Опять же, ставлю на это акцент. Почему? Потому что э, существует огромное количество э, фирм-посредников. Э, Консульство тех или иных стран Шенгенского соглашения, куда вы собираетесь направиться, либо же куда вы подаете эти документы, они сейчас упраздняют вот эту процедуру посредничества и стараются, чтобы все-таки подача была непосредственно либо же онлайн порядком, либо же непосредственно в личной подаче будем говорить, ну, как бы, как такого есть выражение, личная подача, это самолично человек приходит с оригиналами своих документов и с копиями и самолично подают. То есть задача людей не бояться то, что они будут не проинформированы в какой-то информации, может возникнуть вопрос, я приехал, мне чего-то не хватает, и что же мне делать дальше? Чтобы такой ситуации у вас не произошло, нужно обратиться к прямому источнику, то есть это либо же сайт, либо же это контактные телефоны, горячие линии при том же консульстве. И там вам четко все помогут рассказать. Естественно, дозвониться в некоторые консульства достаточно сложно, поэтому... Здесь либо же набраться терпения, либо же у нас представительства все больше и больше открываются в городах-миллионниках. Киев – это основные, главные представительства. Одесса, Днепропетровск, Донецк, Харьков, Львов – это те города, в которых открыты представительства большинства консульств шенгенского соглашения, ну, стран участниц шенгенского соглашения. То есть ваша задача, если вы хотите организовать свою поездку, не бояться, а действовать это самому. Что для этого необходимо? Каков порядок документов на? Да? Да. Для этого необходимо вам как минимум, каждая страна сейчас, вот на данном этапе, она имеет свой какой-то пакет документов. Вот. то есть как, есть обобщенная информация. То есть обобщенная информация это загранпаспорт, это украинский паспорт, копии всех страничек украинского паспорта. Если копии всех страничек, это значит копии всех страничек. У нас паспорт существует там страниц 18-20, то есть это нужно все отсканировать, даже пусто... не, откопировать, даже пустые странички вам лучше это сделать. То, что не надо, консульство Уберет оттуда. Если вы сделаете первое-второе место прописки, потом возникнут вопросы, вы побежите там еще куда-то. Я оттуда. хочу уточнить, да. копии надо заверять у нотариуса? Нет, нет это документами не заверяется. Mm -hmm. То есть копия вир на ваш как на банковских структурах, вы это не ставите. Mm -hmm. Ваша задача просто откопировать документ сам и взять с собой оригиналы обовязково. То есть возьмите на всякий случай документы о браке, если вы состоите. Если вы состоите не в браке, то вы возьмите выписку гражданского состояния из Авира. Ой, не из Авира, извините, мне из ЗАГСа. Также, если вопросы касаются детей, то вы берете свидетельство о рождении этих детей. Если, это, если дети выезжают без одного из родителей, вы берете заявление у нотариуса от родителя, который дает согласие на выезд. То есть, что касаемо этого заявления, хотелось бы сказать, что заявление не будет иметь трактовку, потому что вот часто вот люди, когда приходят с таким вопросом, а как пишется это заявление? Вот. У каждого нотариуса есть свой определенный бланк написания заявления. То есть вы не должны приходить к нотариусу и диктовать ему под диктовку, как должно составлено оно. Вот. Вы четко ему тогда ä, говорите, мне нужно заявление на вывоз ребенка, и нотариус вам его делает. То есть это уже будет оригинал, то же самое вы делаете с него копию. Что касаемо еще вас лично как людей либо же работающих либо же не работающих все люди прекрасно ну, политики экономисты знают ситуацию на украине знают как это не прискорбно, что у нас практически вся все трудоспособное население извините не все наверное процентов все-таки 70 которые получают заработную плату в конвертах это факт с которым борется наше сейчас вот правительство. И все мы стараемся, чтобы у нас это все-таки уже ступило на, на ногу нормального государства. И поэтому, когда вам нужно будет предоставлять документы в консульство, вы таким же образом должны написать в анкете, что вы, если вы работаете, то вы предоставляете справку с места работы с указанием заработной платы за последние 6 месяцев. Вот. Либо же, соответственно, не имея справки, вам нужно показать, что вы не работаете человек вот ну естественно как бы у любых у тех же у консульских сотрудников там задастся вопрос если вы не работающий откуда же у вас деньги на поездку то вот ну это уже как говорится я уже, прошу прощения да, на каком да. языке заполняются анкеты вот. Здесь касаемо языковых требований, вопросы, очень много двоякостей, потому что каждая страна, она сейчас имеет свои вот эти вот тонкости. Либо же это немецкий, английский, либо же это русский, украинский, как взять ту же Беларуси, либо же это французский, английский. То есть, опять же, вот этот вот, пункт вам нужно будет уточнять непосредственно в консульстве каждого государства, в которое непосредственно вы хотите ехать. Ну, надеемся, что это все упроститься и будет намного проще. Что касаемо самой заполнения анкеты, транслитерацию вам делать не надо. То есть, если вы пишете, каким видом транспорта вы едете, вам не надо транслитерировать латиницей и писать самолет на латинице, вот или авиа, авиа, аэр, там и так далее. Вы должны все, если вы пишете это на английском, то это у вас будет план. Если, если вы пишете по-русски или по-украински, вы пишете это русскими буквами. То есть э, вот эти вот тонкости, неправильности заполнения анкет, они ведут к все к отказам. Вот. То есть э, здесь вам, ну как говорится, не надо выдумывать никаких как говорится, велосипедов, а нужно четко прописывать фактические действия, которые будут выполняться вами непосредственно. Если вы будете отдыхать, допустим... В той же Чехии, вот, и будете там пересекать тенное количество стран и будете находиться на отдыхе в той же Испании, вот, соответственно, вы таким образом и будете писать и прикладывать к визовой анкете именно вот бронь отелей Чехии и Испании. Опять же, существуют два момента подачи документов в то или иное консульство много часто вопросов задают люди, а куда же мне подавать саму, сами документы, в какой, если я буду путешествовать по странам Шенгенского соглашения, куда же я должен ее подавать? Вот, если я буду там, допустим, 5 дней в одной стране, там 3 дня в другой стране, там, и оставшие там 10 дней я еще куда-то поеду к своим друзьям. Здесь существует правило пересечения первой границы и существует правило нахождения в той или иной стране. То есть здесь вы просматриваете, где вы дольше будете находиться, туда вы должны будете подавать. Потому что так как у нас вот сейчас вот участилось огромное количество случаев с польским государством по причине достаточно крупного отказа. Вот со стороны Польши депортация людей, точнее даже не в депортации, а при провождении до границы Украины. Почему? Потому что люди занимались выдумкой какой-то и написали в самой анкете одно, а когда уже непосредственно их пограничные службы встречали, они, их, они им говорили совершенно другую информацию, соответственно, это получалась ложь, которая приводила к возврату этих людей. Люди сами себе делали неприятности. Для того, чтобы этого не было, вы четко должны все сказать, как оно фактически у вас будет, так как у вас забронировано путешествие есть, и, соответственно, оно должно соответствовать этим всем требованиям. Хорошо. Да. А анкету должен заполнять тот человек, который непосредственно на, да. на кого будет открываться эта шенгенская виза. Да, То есть что... посредников в данной ситуации не должно быть. Это как, как рекомендация, как, конечно же, лучше, чтобы это было, так как любая информация, которая излагается, она должна быть непосредственно… Если это, конечно, сотрудник визового, из какого-то визового центра, то он должен, естественно, писать под вашу диктовку. Если вы переживаете, что неправильно там что-то напишите, каллиграфия у вас плохая, неразборчиво там что-то и, и так далее. Вот. То есть, касаемо справок о заработной плате, она должна быть, если ее нет то должны быть предоставлены данные по вашему наличии денег на расчетных счетах. Вопрос часто задаваемый по поводу travel чеков, либо же это кредитная карта, а что лучше, а сколько. Здесь четко можно сказать, что лучше кредитная карта с наличием справки из банка. Опять же, в зависимости от страны, вам нужно знать, какую страну будет делать перевод, на какой язык. Что касаемо travel-чеков, то они, в принципе, как бы под вопросом стоят, потому что, когда у вас есть такой документ на руках, то его нужно будет еще, как говорится, пройти определенные этапы при подаче визы, и могут возникать. они Лучше их избежать и идти по, по пути наименьшего сопротивления. Что касаемо самих наличия денег, каждое государство имеет свой лимит, то есть затрат на определенный день, но лучше, конечно, чтобы он был не ниже 85 евро на день. Это уже, опять же, вы можете рассчитать, сколько денег вам нужно на определенное количество вашей поездки на, определен... ну, на одного человека. Соответственно, вы должны иметь эту сумму для того, чтобы у вас не было потом вопросов. Тем более, если, кстати, вот еще вот по поводу спонсорства. Часто люди приходят и говорят, что я еду без денег, я не замужем, если это женщина, там, допустим, у меня детей нет, я еду без денег. Я получу шенген-визу, но ну, процентов очень малое количество, что вы сможете получить эту визу, потому что любая страна, которая приглашает к себе туристов, либо же приглашает к себе людей на какой-то отдых, она заинтересована в пополнении своего бюджета. Если вы приезжаете и бюджет страны не пополняется, то достаточно крупный такой процент, что вам и визе этой откажут. Также могут отказывать для тех людей, которые просто не состоят в браках потому что существует вот этот фактор такой иммиграции нелегальной, и мы знаем, что в большинстве своем так люди и поступают, уезжают и, и, и теряются. Потом, естественно, у них возникает масса проблем с восстановлением документов, Ну, это, да, это отдельный вопрос по поводу... Каковы да. как сроки получения шенгенской визы? Есть какие-то средние да, сроки? Средние сроки есть. Так как опять же разные страны имеют свой различный коридор. Ну вот мы сейчас вот видим, что сейчас очень много разностей, разница в фотографиях, разница в документах, разница в переводах разница в количестве этих документов вот у сейчас вот есть. Также и разница во сроках есть. Единственная разница пока мест не особо в деньгах именно. Вот, то есть по срокам виза получения, подача и получения, то есть подача документов мы знаем, она идет как онлайн режимом, так и личная подача, мы уже это говорили, от 5 до 10 рабочих дней. 10, максимум 15 рабочих дней. Все, опять же, сейчас, вот, допустим, страны, такие как Чехия, они задерживают документы. Опять же, существуют данные, которые документальные, фиксированные и законодательно утвержденные, а существуют, как в любой практике, практические данные. То есть, если у нас фактически виза получается за 10 дней, Точнее, по законодательству она получается за 10 дней, то на данный период, допустим, ту же чешскую вижу, мы можем получить за 20, а то и 30 дней. Да, то есть вам, опять же, имея информацию официальную с тех же источников, вам не мешало бы еще зайти на какой-нибудь форум, но это опять же не мешало, это не как обязательно, а не мешало. И тогда уже послушайте, о чем говорят люди за последнее время. Вот поэтому как бы это еще один фактор того, что следует все-таки на шенген-визу подавать лично. А не с помощью визового центра, а потом, извините, при наличии каких-то вопросов, винить кого-то, а не. Заби забирается Шенкенская виза тоже лично, да? Да, если это личная подача то она также забирается лично. Также хотелось бы отметить, что данный тип визы могут получать не только граждане Украины, но и граждане других государств, которые имеют вид на жительство, вид на, жительство на Украине, либо же временное проживание. Но опять же, здесь должно быть это обоснование, либо же это долгосрочная виза на территорию Украины, либо же это проживание, либо же это все в А ограничения по возрасту есть? какие-то от и нет нет это должно быть гражданство Украины вот то есть шенген-виза это ваше просто физи... ограничение может быть только в здоровье Но это как фактор уже такой на так какой срок выдается шенгенская виза а, вот что касаемо сроков тоже интересный момент. Почему, опять же, интересен? Потому что сейчас существует у нас вот это вот ратифицированное соглашение, которое видоизменит тоже вот это вот по факту, что мы имели в 2012 году. Были туристические краткосрочные визы, были визы, там, там, допустим, делового направления, там, рабочего направления. То есть самый короткий срок – это туристика. Она длилась от 7 дней до 10, 15, 30 дней. Вот. И то есть, опять же, от, от страны зависел и срок опять же, человек, вот и я и сказал, говоря, вот мы хотим поехать в тот же тур на такой-то срок. Визовый центр ему может предложить ту или иную страну, опять же, но визовый центр должен, соответственно, и сказать, что вы будете ехать туда-то, туда-то, и бронь отелей у вас будет в тех странах, которые у вас будут, потому что ну, будут написаны вот в самом паспорте. Вот, то есть, опять же, к чему прихожу, потому что у вас не обязательно будет правило первого въезда, допустим, если у вас греческая виза, но вы при этом будете иметь польский шенген. Вот, то есть... Люди боятся, что как-то, что это такое, у меня стоит польский шенген, а греческая, а я еду в Грецию. Вот, то есть переживать по этому поводу не стоит. Почему? Потому что ваша задача правильно предоставить документы. Если вы находитесь на территории Польши более 10 дней, но при этом в Греции у вас ну, греческий стоит шенген, вам нужно подтвердить, что вы будете находиться на территории Греции также. Вот, это не нарушает, и вам нужно ну, просто иметь подтверждающие документы. Хорошо, Все если вот в анкете записали, да, что вот вы будете в Греции, да, но у вас не получилось в Греции, вы решили остаться вот в первой этой стране. Как поступать а, ну, в этой ситуации? Опять же, ваша задача иметь бумаги на руках. Планы у каждого человека могут меняться, и, Я разная, и ситуации самые бывает. разные. Вот, если вы не пересекаете территорию Польши. Просто, когда вы в следующий раз поедете по шенген-визе, и вам вы обратитесь уже в польское, опять же, консульство, то тогда может стать вопрос, вам могут просто отказать получение польской визы, потому что вы воспользовались польским шенгеном, но вы не пересекли никакой границы. То есть вот. эта информация у них сохраняется? Вся то, информация полностью сохраняется. Люди часто задают вот такие, точнее, не, не задают, а делают такие оплошности, когда существует депортация с той или иной страны, или же отказ, который штампируется в паспорте. И люди, имея этот штамп, заново подают в то же консульство, либо же в другое консульство. Если имеется такая ситуация, то процент, вероятность того, что вам не поставят визу, достаточно высока. Поэтому с этим действовать нужно достаточно аккуратно. Может быть из-за этой причины, конечно же, люди стараются обращаться к визовым центрам, чтобы этого миновать. Естественно, если имеешь штамп об отказе, тебе просто единственный выход с положения – это новый загранпаспорт получать второй. При получении второго загранпаспорта вам нужно долго будет объяснять, для каких целей вам еще один загранпаспорт. Вот. Хорошо, да. может ли среднестатистический Николаевец, допустим, получить шенгенскую визу, не выходя, не выезжая из города Николаева? Да, может, конечно же, на определенные страны имеется сейчас у нас упрощенная система подачи это в ту же Италию пока есть. И в принципе, через, если это через визовые центры или через турагентство, это любая страна. Вот. Ну, опять же, там идет переплата, но опять же, если человек хочет отдыхать, он должен планировать свои финансовые затраты. Опять-таки вернемся к тому, что Елена наша гости говорила о том, что надо все-таки консультироваться, звонить в посольство, узнавать. Да, обращаться к интернету. Да, слава интернету. Хорошо. Есть ли э, такие государства, где действует безвизовый режим? Да, есть. И, в принципе, этим правом можно пользоваться уверенно. Э, То и есть, достаточно э, большое давайте уточним, количество... что надо только загранпаспорт, чтобы пересечь границу. Обыкновенный, стандартный заграничный паспорт. А, ага. И финансовая часть конечно, ну естественно да. но, что значит безвизовый режим, это не значит то, что вам вообще ничего не нужно ставить это называется light visa будем так говорить, вот, то есть вам нужно также будет подавать паспортные данные и также платить деньги, кстати, по поводу платежа, платеж шенген визы стоит 35 евро вот. ускоренный есть тариф, когда вам визу надо просто срочно, немедленно это 70 евро что сейчас получается если мы хотим уехать куда-то без визова то сейчас можно в этом году пользоваться моментов это касаемо страны греция но ее не материковая часть а несколько островов этих островов у нас сейчас если я не ошибаюсь 5 и в них мы можем попасть через турцию вот, через паром. Но, опять же, для того, чтобы попасть на эти острова, эти острова имеют достаточно такое привилегированное направление туристическое, очень красивое, то мы должны забронировать отели, заплатить тот же визовый сбор 35 евро, и тогда мы можем туда попадать. Также это у нас Македония, это часть Югославии. Также сама мы туда можем попасть без визы, но опять же с визовым сбором. Также у нас в Болгарии сейчас существует визовый режим, но он упрощенный. Если мы имеем Шенген, мы можем попасть в Болгарию по Шенгену. То есть не обязательно вам от от открывать болгарскую непосредственно визу. Россия, вот, Азербайджан, Грузия, Армения – это все страны без визового режима, которые имеют достаточно красивую там природу, там и мы можем туда ехать. Или ну, вы говорили о вот этом сборе безвизов, да? или визовом сборе, да. он оплачивается, где он оплачивается? Он оплачивается непосредственно в стране пребывания. Вот. И вы в аэропорту, либо же uh -huh. там вот будет какой-то там, ну в аэропорту в своем это все это производится. Хотелось бы еще сказать вот за Китай. Вот Китай у нас тоже вот есть, но Китай ограничение там 72 часа. И Китай у нас возможность пребывания, могу ошибиться, но вроде бы Пекин. Uh -huh. То есть пути Перелетов пути, возможного пребывания с экономией для нас, они есть. Хотелось бы также еще вот сказать за Хорватию. Хорватия, коли, хоть и вступает у нас в Шенген зону но до 1 июля мы можем путешествовать туда вот с безвизового режима. Даже вот да. я смотрю, в перечне иностранных государств есть безвизовый режим на Сейшельских островах. Да. Что, если есть возможность поехать попасть в наших да. Николаевцев на Сейшельские острова, да. с документами будет проще. Да. У нас до конца эфира остается буквально одна минутка. Елена, мы с вами встречаемся в такие светлые дни, светлые праздники. У вас есть такая возможность обратиться к нашим гражданам, к Николаевцам? Да, слава Богу, что есть такая возможность поздравить наших уважаемых ветеранов и людей, которые прошли безумно тяжелое время. Я хочу низкий поклон этим всем людям за то, что мы живем, за то, что они нам дали возможность существования и за то, что они сделали эту победу. Спасибо вам большое. И с праздником. Всё, да. Елена, спасибо вам за, за то, что вы нашли время пришли к нам в студию. Надеюсь, это не наша последняя встреча. До свидания. Да. До, до побачення, сановні телеглядачі. Це була програма «Це вас Аськулю» в студії працювала Наталія Приходько. Хай щастить!